Здравствуйте, с вами Владимир Смирнов, и сегодня я хочу вас познакомить с замечательным вот таким вот сайтом. Ссылочку я оставлю в описании, если, конечно, не забуду. Этот сайт предоставляет совсем абсолютно бесплатно звуки для ваших видео, пение птиц, звуки клавиатуры и так далее и тому подобное. Но прежде всего вам нужно будет зарегистрироваться. Вот здесь жмем «Регистрация». Все как всегда. После регистрации жмете «Зарегистрироваться», придет на почту вот такое письмо. Переходите по ссылке, тем самым подтверждаете то, что это вы, а не робот. Я жму «Войти». Сейчас нажму на «Стоп» и продолжим наше видео. Итак, вошли на сайт после регистрации. Жмем здесь «Звуки». Сразу хочу предупредить, что он русского языка не понимает. Я по незнанию английского языка пользуюсь переводчиком вот таким вот. И возьмем сейчас, введем пение птиц. Ctrl-V. Давайте прослушаем, что он тут. Ну, по идее, вам должно быть слышно. Давайте сейчас что-нибудь другое введем. Так, звук курантов. Ну, пусть будет звук курантов. Ctrl-C. Ctrl-V. Так. Наверное, не понял что-то там. Звук клавиатуры давайте тогда. Ctrl-C. Да что я все на русском-то вывожу? Ctrl-C. Может, что-то там неправильно сделал? Опять не то. Так. Сейчас поставлю на стоп. Найду что-нибудь такой подходящий звук. Продолжаем нашу. Написал просто будильник. Может, сейчас поймет. Я уже давно им просто не пользовался. Ну вот, что-то нашел нам. Ну, давайте здесь посмотрим. Ну, это электронные, я так понял, часы. Yes, ma'am. Units now available. Я только что-то не пойму. Сирена голландская аварийная. Это самое, что... Ладненько, давайте мы сейчас вернемся к нашим птицам. Так. Пусть нам переведет. Ctrl-C. И сейчас скачаем. Так. Вот это. Угу. Жмем на верхнюю, где написано. Жмем Download. И давайте скачаем. Ну, на рабочий стол, наверное. Рабочий стол. Сохранить. И сейчас попытаемся найти. Вот он, наш файлик. Использовать, как я читал, вы почитаете тоже здесь в настройках потом, как можно использовать. Но я читал, вроде бы все бесплатно, даже для коммерческого использования. Потому что, чтобы не было потом с вашим видео что-нибудь такого не произошло, не забанили, как у меня бывает такое. И на такой ноте я заканчиваю свое повествование о таком замечательном сайте.
Пишите, подписывайтесь, все как всегда. И до свидания.